кричит барышня, стоит вот этот артист, держит пистолет и плачет ребенок. Вот где он плачет, не видно. Система такая, с которой надо разговаривать. Не просто ты должен принимать решение, зайти туда и говорить, что там, ну, то, что ты должен говорить, согласно закону о полиции. Стой там, полиция, я такой офицер, то-то, то-то, брось оружие. И, и компьютер реагирует на эти ситуации, а ну, если ты что-то неправильно сделал, вот, я ему после своего разговора выстрелил в руку, он упал, а сзади вот на столе, уже тогда, когда он упал, лежит ребенок, маленький ребенок, и плачет. Если б я промазал, либо там как-то выстрелил касательно, и я попал бы в ребенка. А вот это сейчас офицер израильский покажет, как не надо делать. Он просто становится, он стреляет, попал, промазал, допolo. жулик, выстрелил сразу в офицера. Таких э -э -äh, всевозможных позиций у них более 5000. Здесь можно работать как и в составе э, группы, в составе там, подразделения, ну, всевозможные ситуации. Тоже Эрихо, э ГЛОК, такая же самая система, он один в один боевой, только вот такая наука у них. Сразу после, э -э, когда офицер зашел и прошел разбор полетов, ты проектируешься вот на, эту, э, это полотно, где сидит девочка, да, ну уже стоишь там ты и видно, как ты действовал, как ты доставал пистолет, как ты досылал патрон патронник, или он где там был, что ты говорил, даже вплоть до того, куда ты попал, видно, куда ты попал, руку, ногу, голову, и вот все это удовольствие два с половиной